о мертвой царевне. За невестой своей королевич Елисей между тем по свету скачет. Нет как нет, он горько плачет. И кого не спросит он, всем вопрос его мудрен. Кто в глаза ему смеется, кто скорее отвернется. Красное солнце, наконец, обратился молодец. Красное солнышко, ты ходишь, круглый год по небу сводишь, зиму с теплую весною, всех нас видишь под собой. А лед каш мне в ответе, не видал нигде на свете ты царевны молодой, я жених ей. Свет ты мой, красное солнце отвечало, я царевны не видала, знать ее в живых уж нет. Разве месяц мой сосед где-нибудь ее довстретил или след ее заметил? В темной ночке Елисей дождался в тоске своей. Только месяц показался, он за ним с мольбой погнался. Месяц, месяц, мой дружок, позолоченный рожок, ты встаешь во тьме глубокой, круглолицый, светлоокий, и обычай твой любя, звезды смотрят на тебя. А лед каш мне в ответе, не видал нигде на свете ты царевны молодой. Я жених ей, братец мой, отвечает месяц ясный, не видал я девы красной. Настороже я стою, только в очередь мою. Без меня царевна, видно, пробежала, как обидно, королевич отвечал. Ясный месяц продолжал. Погоди, об ней быть может, ветер знает, он поможет. Ты к нему теперь ступай, не печалься же, прощай. Елисей, не унывая, к ветру кинулся, взывая. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь что и туч. Ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе. Не боишься никого, кроме Бога одного. А лед каш мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ей. Постой, отвечает ветер буйный. Там, за речкой тихоструйной, есть высокая гора. В ней глубокая нора. В той норе во тьме печальной гроб качается хрустальный. На цепях между столбов не видать ничьих следов. Вкруг того пустого места, в том гробу твоя невеста.